Теперь впечатляющие кадры из Баренцева моря с учений, в которых приняли участие флагман Северного флота, крейсер «Петр Великий» и атомная подводная лодка. Они должны были обнаружить друг друга и отработать действия в различных условиях. Наиболее зрелищный этап стрельбы: на крейсере задействовали комплекс «Водопад». Он ведет огонь ракетоторпедами. Они сначала погружаются в воду, а потом взлетают из нее. Такие ракеты-торпеды могут поражать цели под водой на расстоянии до 50 километров. Теперь предстоит тщательный анализ. После командования даст оценку действиям экипажей во время тренировки.